Настраиваемся. Оранжевый. Здесь числа, ребята. Здесь числа. Кстати, режиссер, который даже ездить не умеет, ничего снимать не охота. Вот, так не говорит вам брат. Будет какую-то херню. Что сейчас было? Что это сейчас было? Топа! Топа! Я пока не знаю, чего это повезти. Зачем? Что? Через плечо, блин, чё? Хочем помогать. Нейр. Они оба верно меня стали, они оба сейчас просто нет. Какой этот? Хуетот какой-то подкаст. Чё за бред? Чё за бред? Что у тебя? Блин, вы меня обкакаете. Пока-пока.